И инструкция о том, как заботиться о грустном человеке. Пособие для чайников. Пункт 1. Постели одеялко. Пункт 2. Возьми грустного человека. Пункт 3. Положи его на одеялко. Пункт 4. Заверни его в одеялко, словно в рулетик. Пункт 5. Поместите грустный рулетик на кровать или на диван. Пункт 6. Крепко обнимите рулетик. Пункт 7. Включите любимые фильмы рулетика. Пункт 8. Кормите рулетик печеньками и прочими вкусняшками. Пункт 9. Следите, чтобы рулетик был увлажнен, так как рулетик обезвоживается из-за слез. Ну и там подошло к концу пособие для чайников о том, как заботиться о грустном рулетике.